Равняет Верно. Ставь, полковник, личный штаб батальона Николаев построен для проведения Вольно. Вольно. Есть э, прокатное предприятие в нашей области. Да, бывший командир батальона патрульной службы, сейчас работает предприятие Бекон. Предприятие вышло с инициативой оказать нам тоже помощь в оснащении и материальной поддержке вашего подразделения, как самого одного из тех подразделений, которое берет на себя сейчас трудности по внесению службы в зоне антипереснической. Поэтому одна из основных проблем сегодня у нас это форма. И наши благотворители приобрели для нужд подразделения форму, в том числе уже зимнюю. Уже сегодня, к сожалению, зима не ждет, идет э, коллеги, которые ваши сейчас несут там службу, вот уже созваниваются, что наверное, вы знаете, что мерзнут уже, поэтому надо одевать.